Следующий наш участник – это Зухра Субина Рахимова, потому что она активный участник нашего юртовско-ногайского движения, является одним из потомков Басыра Абдуллина, значит, и также состоит в родстве с Абдрахманом Умером. Зухра Юсуповна, расскажите мне, от кого вы узнали про своих знаменитых родственников? Здравствуйте. По поводу Басыра Абдуллина, я об этом узнала от своей родной бабушки, матери моего отца. Она рассказывала, что он является ее двоюродным братом, их отцы, родные братья. Рассказывала, к сожалению, она очень мало. Я не могла понять, почему не может более подробно что-то рассказать. Потом я поняла, у них большая разница в возрасте, 17 лет. То есть она, воспоминания, конечно, какие-то есть, но она помнит, что он приезжал там в гости, родители общались с ним. Она, помню, даже говорила, что он приезжал к ней, когда она вышла уже замуж, он приходил к ней домой, общался с ее свекром, свекровью, то есть с ней. Она очень гордилась им, с тем, что у нее такой брат. Рассказывала, что жил он, это слово Харанувай, жил в Терекле-Мектеп. Как сказать? То, что мы нагайцы, это она всегда говорила. Анатпанас без нугайлар. Это было всегда. И когда мы дома говорили по-русски, она всегда нас останавливала, говорила, вот так вот, то есть, чтобы не забывали язык, всегда нас поправляла, за что я ей очень благодарна. Он сам Басыра Абдуллин, он уроженец села Карагали? Да, он уроженец села Карагали. Я даже, родился, вырос, то есть в Карагалях. С детства, то есть его... он с детства же, он же учился, да, в медресе, там где-то, то есть его отправили из нашего села. И вырос он, конечно, в других местах там, то есть не в Карагалях уже. А так вот... По воспоминаниям ваших старших родственников, которые его помнили, видели, своим родным, так скажем, языком, своим родным народом, он считал, кого получается? Считал ногайский язык, конечно. Все его работы написаны на ногайском языке, да? Да. У меня есть книга Харбатарлары, его произведения на ногайском языке, конечно. Литературный ногайский язык, очень интересно, конечно, это читать. И очень жалею, что мы не учили, что мы не обучались ногайскому языку, этой письменности. Читать, мне, конечно, это тяжеловато немного читать, потому что я изучала именно как на татарском, да, письменность. И, к сожалению, то, что бабушка много чего рассказывала, да, но это мое детское восприятие, я не особо многое, наверное, и запоминала. Я слушала, больше мне было интересно, именно я ждала, что она какие-нибудь, может быть, смешные случаи расскажет, как они вместе играли, как они вместе... А этого нет. Именно этот процесс, что я была удивлена этому. Потом уже поняла, да, большая разница в возрасте, конечно, сказывается. Он был взрослый мужчина, а она была ребенком. Вот так вот. Сейчас в Карагалях вообще память этого знаменитого земляка, как это увековечено, вообще помнят земляки? Памятная доска прикреплена на здании школы. К сожалению, школу имени Басыра Абдуллина не назвали. Да, там вообще сами карагалийцы простые помнят, что есть такой, был у них такой земляк какой-то? Не все. Не все, да? Дети, когда в школе учатся, да, они интересуются, потому что это видно, эту доску, они, то есть, видят, они спрашивают, интересуются. Но такого прям явного интереса к творчеству Басыра Абдуллина нет, к сожалению. Спасибо. Allah